Мы по-свойски руками открыли. Вилочкой оттуда мидию достаем. Твоя улыбка изумительна, малышка. Это просто изящно. Ты моя девочка, просто культур-мультур мой. Придерживай, да, и мидию открывать. Смотри аккуратно, чтобы не было там этой самой ракушки, потому что если ее съесть, это можно повредить пищевод. Ну вот она черненькая, видишь? Она иногда таким маленьким осколочком может попасть в мидию. Да, и она будет хрустеть, как стеклышко. Ты почувствуешь, если она попадется. Так, если мягенькая, все, то... Вот этот тортик мы заказали, который с собой заберем огроменный кусочек. Но здесь он почему-то кажется не огроменный. Подача топовая, конечно, топовая.